Беру. Вы что делаете? Вы зачем мне бокалы ломаете? Они мне целые нужны. Успокойтесь. Перед каждой покупкой мы обязательно простукиваем каждое изделие на предмет брака. Если звук при ударе тонкий, звонкий и протяжный, значит изделие без трещин. Если глухой и короткий, значит может быть скрытый изъян. Такой эффект достигается за счет внутреннего напряжения стекла. Когда стекло целое, оно отлично резонирует, как колокол. Когда на стекле есть трещина, внутреннее напряжение меняется, и трещина начинает гасить резонансные колебания, соответственно звук становится глухим. Самое интересное, что точно так же это работает с керамической и фарфоровой посудой, ведь глазурь, покрывающая тарелки, это тоже стекло. Так что в следующий раз, когда увидите, как продавец стучит по посуде, не пугайтесь, она в надежных руках.